живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Аллилуйя! Славим Тебя, Иисус! Прославлю я, и Ты достоин. Прославлю я за Твои дела. Прославлю я, ведь Ты все можешь. Прославлю я, не сдамся никогда. Прославлю я, если солнце светит. Прославлю я, если ночи тьма. Прославлю я, посреди сражений. Прославлю я, в битве до конца. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Царь восклицает среди нас. Славьте, славьте, славьте Его всегда. Царь восклицает среди нас. Бог живет в славословиях. Скажи своей плоти! Славьте! Славьте Его всегда! Церковь, воздай славу Богу! Аллилуйя! Мы любим Его! Мы любим Его! Мы поклоняемся Ему! Мы прославляем Его! Ибо Он достоин! Все время думай о Тебе, не забывая никогда. Я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя. Все время думать о Тебе, не забывая никогда. Я буду славить Тебя, я буду славить Тебя. Я буду славить Тебя. Все время думать о Тебе, не забывая никогда. Я буду славить Тебя, я буду славить Тебя. Я буду славить
забывая никогда, что ты мой Бог, ты мой Спаситель. Я так люблю тебя. Твое имя всех выше. Давайте откроем наше сердце перед Богом. Судья, О, Иисус! что ты мой Бог, ты мой Спаситель. Слава Тебе, Господь! Откройте ваше сердце перед Богом, церковь. Мы любим Тебя, Боже. Твое имя всех выше. Твое имя все выше, Боже. Ты царь и судья. Ты сам. Ты мой Спаситель. Я так люблю тебя. Твое имя всех выше. Я буду славить Тебя, Боже. Ты царь и судья. Скажи Ему, что Ты будешь. Я буду славить тебя. Мы будем славить Тебя, Боже. Я Буду славить Тебя. все время думать о тебе. Не забывая никогда. Я буду славить тебя. Я буду славить тебя. Я буду славить тебя. Все время думать о Мы тебе. размышляем о Тебе, Боже. Мы будем думать о Тебе. Не забывая. Мы не будем забудем никогда, Я Господь. буду славить тебя. Я буду славить тебя. Я буду славить тебя. Я буду славить тебя. Все время думать О Тебе. Не забывая забывая никогда. что ты мой Бог, ты мой Спаситель, ты мой Спаситель. Я так люблю тебя. Есть у вас проблемы в желудке? Всех выше. Проблема в желудок. Господь исцеляет вас сегодня. Ты царь и судья. Ты сам. Что ты мой Бог, Ты мой Спаситель. Плещё. Господь исцеляет плещё в зале. я так люблю тебя. Мы любим Тебя, Боже. Твое имя всех Выше. Ты сам и судья, Господь. Ты мой Спаситель, ты мой Спаситель. А как вы будете это делать? Тяну там. Хороводы будем водить, чтобы согреться. Вы даже не представляете себе, какая у меня была поездка на этот раз. Я знал, что вы молились все. Это благодаря все вашей молитве. Мне даже уже нет сил начинать рассказывать вам, какие это благословения Бог творит. Я начинал только думать,
давайте подождем, когда мы придем на небо. И каждый из вас вы увидите, какой вклад вы вносите на то, чтобы люди, весь мир познал Евангелие Иисуса. Это такие потрясающие конференции были. Просто уму непостижимо. Сейчас ко мне приходят идеи. Может быть, эти кассеты, которые были хотя бы на русском, на английском я проповедовал, но было с переводом, когда я был в Сакраменто у пастора Василия. Может быть, хотя бы это вы сможете послушать, чтобы вы почувствовали хотя бы чуть-чуть настроение. Я думаю, в воскресенье оно уже будет на продаже. И те, которые на английском, может наложить. Но я что планирую для воскресенья. Я думаю, то, что показали по всему миру, я опять выступил по телевизору, и было показано по всему миру. И я хочу, чтобы вот это мы посмотрели на воскресенье с вами, на служение помазания, чтобы хотя бы почувствовать чуть-чуть атмосферу, то, что Бог творит. Это просто вещи похвал. Его слава, она меня усмиряет каждый раз. Его слава, она меня просто смиряет, просто удивляет, и я просто потрясаюсь от его благодати. Братья и сестры, давайте будем верны малым, чтобы он мог поставить нас на большим. И давайте будем верны до конца, чтобы мы могли быть соучастниками его благодатной жизни. Весь мир ждет вас. Кто из вас еще не читали эту книгу, которую я написал, это правда. Весь мир ждет вас. Весь мир. У меня есть такая книга. Весь мир ждет вас. Когда я это писал, я еще не начал ездить по миру. Вот сейчас езжу по миру и убеждаюсь больше и больше в том, насколько это правда. Конечно, вы понимаете меня сегодня, что я буду скромно вести себя, потому что я прямо с самолета приехал на духовный совет, 14 часов полета. И я уже езжу на дороге, если для Америки, то с вчерашнего дня. То есть 14 часов на дороге, а потом после этого я еще приехал на духовный совет. Провели духовный совет, только что, и теперь служение. Так что вы поймете, если я не буду слишком эмоционально сегодня, да? Так, давайте возьмем наши пожертвования десятины и будем благодарить Бога. Слушай, у меня ничего нет. Принцесса там есть? Короче, если у вас есть что-то дать Господу, давайте поднимем наши десятины пожертвования вверх Богу. Господи, мне они присылают такие длинные лимузины, потому что я приезжал с аэропорта, меня встречают такие машины, длинные вот такие. И я там сижу, пропадаю. Они относятся как к королю. А я говорю, а там, где Бог меня поместил, готовы расстрелить. Класс. Такой интересный контраст для веселья. Здорово. Да. Завтра давайте придем, помолимся за эти все ситуации, духовные ситуации на Украину, на ночь. Я буду здесь с 11 утра, вечера. Завтра давайте мы все соберемся. Будем молиться и за здание. Может быть, еще что-то промолим до 5 числа. Откройте, пожалуйста, первая книга Паралипоменон. Первая книга Паралипоменон.
19 глава, с 1 по 5 стихи. У нас какой месяц? Да, личного прославления и поклонения Богу. Вместо личного прославления и поклонения Богу. Первая книга Паралипоменон, 19 глава, с 1 по 5 стихи. Вы, наверное, подумаете, какое это отношение имеет к месяцу прославления. Но прочтем, увидим. После сего умер Наас, царь Аммонитский, и воцарился сын вместо него. И сказал Давид: окажу я милость Анону, сыну Наасову, за благодеяние, которое отец его оказал мне. И послал Давид послов утешить его об отце его. И пришли слуги Давидовы в землю Аммонитскую к Анону, чтобы утешить его. Но князья Аммонитские сказали Анону: неужели ты думаешь, что Давид из уважения к отцу твоему прислал к тебе утешителей? Не для того ли пришли слуги его к тебе, чтобы разведать и высмотреть землю и разорить ее? И взял Анон слуг Давидовы и обрил их, и обрезал одежды их наполовину до шрез и отпустил их. И пошли они, и донесено было Давиду о людях сих. И он послал им навстречу, так как они были очень обесчещены. И сказал царь: останьтесь в Ирионе, пока отрастут бороды ваши, и тогда возвратитесь. Да, интересный случай. Интересная история. Кто понял эту историю, что тут произошло? Кто знает, что он понял, пускай подойдет сюда и расскажет мне. Очень просто. Если вы читали один раз, или вы слышали, как я читал хорошо, кто понял? Бегом. Не иди как девушка, иди как воин. Я понял, что Давид, он вспомнил, какую милость оказал Анон, да? Отец Анона, Наас, да. Какую милость оказал Наас Давиду, и он решил его отблагодарить. Он послал своих посланников к нему с этим. Вот. Но злые... Я бы хотел, чтобы ты рассказали это как повествование. Был царь, Наас, который дружил с Давидом. Ну, то есть у него был сын, который... Понял. Был царь, который дружил с Давидом. Имя было его Наас. И он оказал милость Давиду в свое время. Вот. Этот царь, наверное, умер. И точно умер. И Давид, он вспомнил, какую милость оказал ему этот царь. И он решил отблагодарить его сына и ту землю, в которой они жили. И он послал своих посланников для этого. Не просто отблагодарить сына его. Сын его Шхем стал Царем. Вот, короче, кто может вот так рассказать? Повествительно вот так. По-русски. Это вы же сдали сочинение в школу. Сочинение в школе всегда было мой лучший предмет. Каким оно было у вас, не знаю. Был царь по имени Наас. И за время его царствования он, как царь, дружил государствами, дружил лично с царем израильским Давидом. И видно, скорее всего, что он сделал очень много хороших дел для Давида, потому что он, может быть, уважал его, либо просто дипломатичный был. Но когда он умер, царь Наас, воцарился новый царь, и чтобы быть тоже дипломатичным, а новый царь Анон, это сын родной, то есть родной сын царя Нааса. И поэтому, чтобы быть дипломатичным и показать, насколько он уважает не только его, но уважает благодарным, вот, он решил показать ему как сыну родного, то есть то, как он уважал его отца, и что точно так же, как он уважает отца, он точно так же уважает его как сына этого отца.
благие дела, которые сделал его отец. Поэтому он выбрал всех своих князей, чтобы оказать почет, должный почет, то есть соответствующий по уровню почет, и отправил ему как делегацию, чтобы они выразили его уважение, как уважение царя Давида. Что? Да, утешение, и просто, чтобы быть правильным, быть благодарным, быть правильным. А слуги, которые начали думать, слуги этого нового царя, которые говорят, что, слушай, он хочет, наверное, что-то разведать, потому что с отцом он как бы не справился, а вот тебя он думает, что ты молодой, может быть, и ты, наверное, получится так разведать. И он, естественно, чтобы защитить, он взял и обрезал им бороды, отрезал им одежды, обрезал им бороды. Что он взял? Ты говоришь, он взял, обрезал. Кого? Послам. Он взял, обрезал бороды послам, которых послал Давид. Слугам Давида. Слугам Давида. Он обрезал бороды и обрезал наполовину одежды. Таким образом он обесчестил их. Но когда они вернулись, то есть бороду, волосы, то есть фактически обесчестил на то время их. И когда они возвращались, Давид узнал об этом, он говорит, что вам непристойно, вам, как моим слугам, как моим князьям, возвращаться в таком виде. Поэтому вы останетесь там в городе за пределами, пока это все не отрастет у вас, пока вы не примете достойный вид. И вот на этом заканчивается история. Короче, что произошло в этой истории? В этой истории фактически Давиду плюнули в лицо, как царю. Хорошо, спасибо. Все сразу понятно, как кто читает Библию. Я проповедую сегодня на теме «Имейте культуру благодарности». Или благодарение, или как называется? Благодарности, да? Или благодарение. Имейте какую культуру? Благодарности. Это культура. Имейте культуру быть благодарными, да? Имейте культуру быть благодарным. Отец amevene David имел эту культуру. Она была у него очень сильно развита. И если вы будете читать книги Псалом, кто-нибудь когда Псалтирь читал, вы поймете, что Давид имел культуру благодарности или быть благодарным не только к человекам, но и к Богу. И то, что он выражает Богу в его Псалтирь и в его Псалом, что он благодарит и он поклоняется Господу, это всего лишь выражение того внутреннего человека или внутреннего содержания, который у Давида был. Он был благодарным человеком. И, соответственно, мы понимаем, что раз это была уже у него культура такая, что оно не ограничивалось отношением только к Богу. Он, как мы видим в этом местописании, жил жизнью благодарения и благодарностью и к людям. Давид такой человек, что он не забывал никого, кто делал ему добро. Теперь вопрос мой к вам. Как у вас обстоит дело в этом плане? Какой вопрос я задал? В каком вопросе? Давид не забывал никого, кто оказал ему когда-нибудь честь, помогал ему или какие-то услуги ему оказал. Он не забывал их, даже если у него в данный момент не было возможности отблагодарить или выразить каким-то образом признательности, то он не забывал их. Он хранил это все в его памяти или в его книге, которую он заводил, а у каждого из нас должна быть такая книга памяти. И когда у него как только что появляется возможность, он выражает благодарение.
on выражает признательность даже в том случае, когда этих людей уже нету в живых. Для многих из нас, если этих людей уехали из города, или их уже нету на виду, это как раз для нас возможность укрыться и не воздать то, что мы им должны. Если бы это мы были на его место. Если мы кому-то должны, и он уехал из города, скорее всего, мы бы сказали: о, слава Богу, Бог, какой ты чудесный, ты так ответил на мой вопрос. Тем более, если он умер. Мы бы вот так с вами поступали. Я говорю, мы бы благодарили Господа, что, о, слава Богу, мне не придется долг отдать. Слава тебе, Господи. О, как ты знаешь, что у меня нет возможности. И ты убрал эту долг от меня. Большинство из нас вот такие. А даже когда они живы и здоровы возле нас, иногда мы хуже себя ведем. Алло, молодой человек, Вашка, чего ты прилепил к девушке-то? Это твоя жена? А что ты делаешь возле нее? Ты ей мешаешь все время. Во время прославления ты ей не дал покой. Сейчас ты ей не даешь покой. Если ты хочешь ухаживать, выясни у тех, которые женились, как себя вести. Приложение делается по-другому. Я как раз пророчествовал на помазание, чтобы остерегаться таких кандидатов, как что мы делаем больше всего и чаще всего, друзья. Мы, когда мы видим, что мы кому-то должны, или даже кто-то помог нам, мы становимся резко духовными. Хотя мы знаем, что это Иван Иванович дал мне $20. Мы начнем говорить: Бог благословил меня через Ивана Ивановича. Вы видите, где разница? Вы не заметили разницу? Иван Иванович тебе подарил $20. Ты скрутил это, чтобы ты не был должен, а тебе обязательно благодарение кому-то. Даже благодарение ты не хочешь быть должен. Чтобы не сказать спасибо, чтобы убежать это как дело, чтобы заувелировать это дело, чтобы съехать. Ты уже не говоришь: Иван Иванович подарил мне $20. А как мы говорим, становимся резко духовными. И что мы говорим? Бог благословил. Бог благословил меня $20. Иногда даже мы не хотим и упоминать имя того, через которого Бог это сделал. Бог-то Богом, но Бог, даже сам Бог работает через людей. Кто-нибудь слышит меня? И очень часто мы думаем, самое главное для меня это поблагодарить Бога, что он мне дал эти деньги, или эту квартиру, или эту машину. А человек, ну что человек, если не он, Бог бы выбрал себя другого, ну молодец. А что человек, если не он, Бог бы другого выбрал. Бог видит, что у тебя нет культуры обыкновенной. Ты без культуры человек. Значит, таким образом он без культурный человек. Или я без культурный человек. Потому что легче благодарить Бога, кого ты не видишь, чем живого человека, кого ты видишь, поблагодарить. Или вы такое не слышали когда-нибудь, когда кто-то делает нам добро, мы даже на следующий день мы этого человека видим и делаем вид, что даже мы его не замечаем. И даже, может быть, с некоторыми из вами это уже случилось. Вы кому-то что-то дали, вы кого-то что-то благословили, а он тебя просто мимо тебя смотрит, сквозь тебя смотрит и даже не замечает.
А потом ты пожаловался сестре или брату кому-то, а он говорит, чего он так? Что он о себе думает? Это же Бог благословил меня. Ну, культура у тебя такая высокая. На диссертацию потянет. Просто у тебя нет культуры, дорогуша. Элементарной культуры нет. Когда кто-то нас благословляет, когда кто-то нам помогает. И это не только, говорю, это не только в отношении членов церкви, в отношении церкви тоже. Когда кто-то что-то нам делает, от церкви должны поступать к ним официальное благодарение. Вы, конечно, знаете, что мои руки до этого не дойдет. Но поэтому я и говорю всем, кому это имеет отношение. Письменная благодарность людям. Или устная благодарность, звонки людям, благодарность за каждую вещь, что они делают для Бога даже. А кто-то скажет, а он же для Бога сделал. А при чем тут? Зачем благодарить? Он же для Бога сделал. Это с его стороны он для Бога сделал. Но с твоей стороны, как получатель, ты должен тоже еще показать человеческое лицо, что ты умеешь благодарить даже за то, что Бог тебе дает. А я уже Бога благодарил. Конечно, легче тебе Бога благодарить. Потому что таким образом мы убиваем иногда у людей чувства и желание еще кому-то помочь завтра. Потому что когда мы уже однажды кому-то помогли, они не отблагодарили, не отреагировали, они уже думают, неужели все верующие такие? Уже не охотно человеку другому помочь. Это с одной стороны. С другой стороны, когда ты помогаешь человеку, тебе они благодарят, ты начинаешь думать, может быть, это даже не Бог мне сказал ему помочь. Может быть, это я от себя. Человек начинает отучиваться слушать голос Бога из-за того, что какой-то, извините, негодяй, неблагодарный нашелся, некультурный, бескультурный человек нашелся. И этот человек начинает думать, что, может быть, это я по плоти делал. И у человека, который благословлял, который делал добро, который должен был от этого получить кайф, удовлетворение, радость, что он творит добро, от этого ему начинается еще быть нелегко. Ему начинается быть даже не по себе. Ему начинается даже быть тяжело за то, что он делает это добро. Ему начинается быть неудобно, что он даже это добро творил. Но Давид не был таким человеком. И почему я это говорю сегодня, друзья? Потому что то, как ты относишься к человеку, так ты и относишься к Богу. Почему Давид был псалтырем и поклонником и человеку по сердцу Бога? Бог сказал, вот это человек по моему сердцу, потому что он благодарный человек. Бог говорит, что это человек по сердцу моему, потому что он доказал это Богу. А прежде чем Бога убедить в таких вещах, он уже, это значит, это настолько уже стало его культурой, это уже настолько стало его образом жизни. Это уже много миллиард раз убеждал. То, что он творил с людьми, его отношение к людям, наши отношения к людям, оно переносится на Бога. Потому что как мы можем быть благодарны человеку, которого мы не знаем, если Бога, которого мы не знаем, если человека, кого мы видим, который должен был даже нашу совесть как-то пробудить, если мы этого не можем благодарить, а потом мы приходим перед Богом уже святыми такими становимся, и уже такими духовными сразу, поклонниками такими. А Бог говорит, что это ты артист, дорогой, театр мне устраиваешь, спектакль мне устраиваешь, а мне твой спектакль не надо до завтра. Твой театр не надо до послезавтра. Если ты любишь меня, люби соседа. Если ты меня уже поклонился, благодари соседа. Если ты человека, кого ты видишь, не можешь любить, как ты можешь Бога, кого ты не видишь, любить? Если ты человека, кого ты видишь, не можешь благодарить, кто тебе делал добро, как ты можешь меня благодарить, который ты не видишь? Это ты артист. Ты куклы играешь. Даже в этой ситуации, когда Давид не обязан
быть благодарным этому человеку. Потому что это не он делал Давиду добро. Это его отец делал Давиду добро. Но из-за того, что он молодой царь, который воцарился после смерти его отца, Давид хотел утешить его после смерти его отца. Давид хотел ободрить его, как молодого царя, чтобы он укрепился на троне и не чувствовал себя молодым и неустойчивым. И Давид плюс тому же принес ему подарки, чтобы просто как бы компенсировать за то добро, которое отец ему делал. Но очень часто, даже когда мы с вами делаем добро, друзья, даже когда мы благодарим и делаем то, что мы должны делать, очень часто дьявол это крутит по-своему. Дьявол это использует наше добро на зло. И это его проблема уже. Но это уже не оправдание для меня, что если кто-то не так поймет, из-за этого я должен перестать быть добрым. Если кто-то не так не отблагодарит, значит я не должен быть добрым дальше. Нет, это не должно влиять. Отношения и реакция других людей не должны влиять на натуру мою. Оно не имеет права влиять на культуру мою. Мое дело это быть культурным, быть воспитанным, быть духовным, быть таким, как Бог. Вы понимаете меня? И поэтому не важно, сколько вас предало людей, не важно, сколько людей вас разочаровало. Библия говорит, что любовь верит всему. Продолжай верить людей, продолжай почитать людей, продолжай уважать людей, продолжай благодарить людей, продолжай любить людей, не важно, как кто к тебе относился. Потому что наше самое высокое призвание – это быть носителем Бога, Его характер, Его образ жизни. И чтобы в нас люди считали, какой Бог есть. Чтобы мы стали письмами, считаемыми всеми людьми. Чтобы люди могли посмотреть на наш характер, на наши реакции и сказать, да, безусловно, с этим человеком Бог. Этот человек живет выше стандарта. Его стандарт выше, чем человеческий стандарт. И только потому, что только человек, с кем Бог живет, может так жить. Кто-нибудь понимает меня сегодня? Он даже оскорбил, этот царь Анон, даже оскорбил Давида. Это же не только его, это слуг, он оскорбил, обесчестил. Он обесчестил в их лица самого Давида. Но Давид все равно посчитал, что нужно с его стороны делать то, что он должен делать. Кто-нибудь слушает меня сегодня? И это уже было образом жизни Давида. Давид был благодарным человеком. И это культура Бога. Это библейская культура. Это христианская культура быть благодарным. Даже в Библии, тем более в Библии можно было, где еще как в Библии, можно было бы сказать, это Бог сделал. Зачем человека благодарить? Это воля Божья все равно для меня. Бог меня хотел поставить кем-то. Конечно, тем более в Библии, прежде всего, можно было вот так сказать. Но именно здесь, в Библии, говорится нам, что кроме того, что Давид пел Богу, благодарил Богу, что он еще что? И человека благословлял, благодарил. Псалом 33, 32, вернее. 32 Псалом. Вы видите все это Псалом, как Давид благодарит Бога, восхвалит Его. Но это потому, что это уже стало Его счастьем, Его естеством. То, что вы делаете в тайне, это то, что потом выявляется наружу автоматически у вас. То, что Он делает наружу, это то, что Он уже делал тайно. Радуйтесь, праведные о Господе, правым прилично славословить. Славьте Господа на гуслях. Пойте ему, это самое, 10-струнной псалтерей, пойте ему новую песню, пойте ему стройно, восклицание. Это же он сам себе говорит. Он сам себе говорит. Потому что это его образом жизни. Он уже так живет постоянно. Личное благодарение, личное отношение благодарности. Вы знаете, каждый день я благодарю Бога, что Он меня спас. Каждый день я благодарю за то, что Он простил мои грехи.
Каждый Божий день. Я еще за все благодарить, что меня хранит по дороге, что меня не дал разбиться по самолете, что меня использует, что меня поставит служителем. За все мелочи, за которые вы даже никогда бы не задумались. Я благодарю Бога, потому что это уже стало природой, культурой. И поэтому, если это есть культура, это проявится к людям тоже. Ты не будешь бесчинствовать людей, которые тебе делают добро. Даже если тебе делают маленькие, мелкие вещи, ты найдешь время, поблагодарить. Потому что ты культурный человек перед Богом, и ты культурный человек перед людьми. Ты благодарный человек перед Богом, ты благодарный перед людьми. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Давайте посмотрим другую историю. Вторая книга Царств. Вторая книга Царств, 9 глава. Мы видим, как это качество опять проявилось в жизни Давида. Вторая книга Царств, 9 глава. С 1 по 8 стихи. И сказал Давид: не остался ли еще кто-нибудь из дома Саулова? Я оказал бы ему милость ради Ионафана. В доме Саула был раб по имени Сива, и позвали его к Давиду, и сказали ему: царь, ты ли Сива? И тот сказал: я раб твой. И сказал царь: нет ли еще кого-нибудь из дома Саулова? Я оказал бы ему милость Божию. И сказал Сива царю: есть сын Ионафана, хромой ногами. И сказал ему царь: где он? И сказал Сива царю: вот он в доме Махира, сына Амиэлова, в Лодеваре. И послал царь Давид, и взяли его из дома Махира, сына Амиэлова, из Лодевара. И пришел Мемфивосфей, сын Ионафана, сына Саулова, к Давиду, и пал на лице свое, и поклонился. И сказал Давид: Мемфивосфей, и сказал тот: вот раб твой. И сказал ему Давид: не бойся, я окажу тебе милость ради отца твоего Ионафана, и возвращу тебе все поле Саула, отца твоего, и ты всегда будешь есть хлеб за моим столом. И поклонился Мемфивосфей и сказал: что такой раб твой, что ты презрел на такого мертвого пса, как я? А еще одна ситуация, которая бросает нам вызов. Твердый вызов. Бросает меня вызов. Вам вызов. Помните, кто такой Саул? В отношении к Давиду. Это отъявный враг Давида. Это человек, который искал убить Давида. Потому что многие из нас, мы бываем ожесточенными. Многие из нас, мы бываем обиженными на мир, на людей, только из-за того, что они делали против нас. Прими решение сегодня в твоей жизни, что ты никогда не будешь держать обиду ни на кого. Посмотрите на меня. Нету человека на свете, на кого бы я держал обиду. Нету человека на свете, кого бы я не любил. Нету человека на свете, на кого бы я был огорчен. Нету такого человека на свете. Я всех люблю одинаково. Даже те, которые делают нам пакости сегодня, я к ним отношусь. Вот здесь Давид, несмотря на все то, что сделал ему Саул, это такие пакости, что не дай Бог. Вы думаете, что кто-то обидел вас? Вы думаете, что бывший муж обидел вас? Вы думаете, что люди, которые посадили вашего ребенка на угле, обидели вас? Вы думали, что ваша бывшая жена обидела вас? Вы думали, что свекрови и теща обидели вас? Это ничего все вместе взятые в сравнении с тем, что делал Саул против Давида. Он просто его добивал, он бросал на него копье, он
он его делал рабом, он использовал его, он обнищил его, он просто издевался над ним, он убивал его, он целую армию послал, чтобы его уничтожить. Если при этом Давид не держал обиду, кто я такой, чтобы держать обиду вообще на кого-то? Наше дело иметь только одна обязанность – любить людей. Вы думаете, это невозможно, пастор? Посмотрите, что он не делал против меня. Посмотрите, что он сделал против меня. Это невозможно его любить. Слушай, если ты не можешь любить, ты еще не свободен. Значит, ты сам еще не свободный человек. Ты раб твоих чувств, ты раб своей эмоций, ты раб своих мыслей, и ты не свободен. И ты также страдаешь, как тот страдает. Или, может быть, ты еще больше страдаешь, чем тот страдает. Но я учусь у Давида. Когда я читал такое местописание, что Давид, несмотря на то, что сделал против него Саул, он не просто не ожесточился. Бог, даже сам Бог, вынужден вмешаться в эту ситуацию и убрать Давида, и убрать Саула. Несмотря на то, что Бог сам даже вынужден убрать Саула, Бог убрал Саула, но Давид все равно не был злой на него. Но хуже того, после его смерти, Давид продолжал искать наследника у него, кто мог бы, за кого он мог бы отблагодарить за то, что сын Саула к нему когда-то относился хорошо. Вы представляете? К нему когда-то относился хорошо. Я начинаю думать, Боже мой, кто ко мне относился хорошо 10 лет тому назад? Кто ко мне относился, когда мне было 18 лет? Кто ко мне относился, вспомнил меня в беде моей, когда мне было 15 лет? Кто мне помогал, о котором я уже забыл? Кто какую-то роль играл в моей судьбе, о котором я даже уже не помню, как будто я сам себе состоялся. Помилуй нас, Господь. Ведь на самом деле мы все оказались там, где мы сейчас находимся, только благодаря скоплению многих обстоятельств, только благодаря скоплению многих душ, многих добрых душ, многих хороших рук. Может быть, их уже нету в живых. Но давайте будем учиться у Давида. Даже когда их уже нету в живых, Ионафана уже нету в живых. Он искал специально, он не ждал, может быть, случайно, кто-то придет, и он вспомнит, и он поможет. Он ждал, он искал специально, он послал послов, чтобы искали и нашли, кому он мог бы благодарить. Кому он мог бы отблагодарить из семейства Сауловой, несмотря на то, что этот Саул делал против него. Можешь ли ты думать сегодня и вспомнить твои школьные дни? Можешь ли ты думать сегодня и вспомнить твои дни института? Можешь ли ты помнить твои дни голода сегодня? Можешь ли ты помнить твои дни нужды сегодня? Можешь ли ты вспомнить дни твои слезы сегодня, когда кто-то тебя утешил? Твои дни голода, когда кто-то тебя накормил? Твои дни неимения и нехватки, когда кто-то тебе подал соль или хлеб, или фрукты, или овощи, или что-нибудь. Можешь ли помнить, когда кто-то тебя приложил дорогу или в жизни, или работу приложили, или тебя вытаскали из села, из сюда в город посадили, или в институте помогли вырваться в жизни. Может быть, ты помнишь кого-нибудь, даже если ты не можешь их найти, и ты не можешь, даже если их уже нету в живых, можешь ли ты воздать добром за даже их последующие поколения? Это культура, друзья. Культура, которую мы должны воспитывать в себе. Культура, которая должна начинать жить в нас. И эта культура определяет все, какое наше будет личное отношение с Богом. Какое наше личное поклонение будет перед Богом. Какое будет наше личное прославление перед Богом. Твое личное образ, прославление и поклонение зависит от того той культуры, которая у тебя уже была до того. Ты не можешь прийти в церковь и просто быть добрым Богу, когда ты злой к человеку. Ты не можешь прийти к Богу и сразу стать благодарным Богу, когда ты не благодарный человеку. Это все начинается с малого, это начинается с культуры, а потом это дойдет до благодарности
перед Богом и прославление и поклонение перед Ним. И это то, что мы видели в жизни Давида. То, что он умел делать. На английском говорят, что charity begins at home. То есть то, что он был научен сам, то, что он себе научил сам. Вот это потом оправдало его перед Богом. Братья и сестры, нету мелочей в жизни. Нету мелочей в жизни. Вот почему я вообще-то оптималист такой. Я вообще-то, ну, как вам сказать, я перфекционист, ну, максималист и такой совершенствованный. Человек, который все делает до предела совершенства, до предела совершенства. Если я прославляю, я делаю это все своей силой и все своей энергией. Если я, ну, нету мелочи. Если я разговариваю с кем-то, я говорю так и смотрю на них и общаюсь, как будто нету ничего больше в этом мире, что важно для меня. А для меня много чего в этой жизни, о чем думать. Но если я с тобой нахожусь, ты для меня в этот момент мой мир. У меня нету мелочи. Если кого-то приветствовать, я это делаю от души. У меня нету таких голливудских улыбки. Нет. От души все идет. Все от души. И у вас не должно быть такие вещи. Не живите поверхностную жизнь. Давайте будем пускать корни. Пускай у нас будет глубины. Пускай во всем будет глубина. Пускай все будет со сердцем. Пускай все будет от души. Пускай все будет нести характера Бога. Пускай все будет, ну, как будто, ну, со всей щедрого сердца, щедрым сердцем мы будем все делать. Когда мы обнимаем людей, давайте это будем делать от души, чтобы кому-то сразу даже стало тепло и хорошо от этого. Когда мы улыбаемся кому-то, когда мы пожимаем кого-то руку, чтобы это так было от души, чтобы человек больной даже исцелился от этого. Когда мы общаемся с людьми, чтобы они так чувствовали себя важными, как будто мы их не мир вообще. И это то, кем был Давид. Именно поэтому Бог сказал, этот человек по сердцу моему, потому что мое сердце, Божье сердце, такое же. Мое сердце это благодарственное сердце. Мое сердце это сердце, которое уважает, которое поднимает. Мое сердце это сердце, которое посчитает каждого. Мое сердце это сердце, которое не забывает доброе сделанное. Мое сердце это сердце такое, такой, который подчеркивает все и делает всем важное. Мое сердце такое же. И мое сердце такое же, что несмотря на злое, которое мне делали, но мы воздаем добром. Мое сердце это сердце любовь. Я воздаю даже злому добром. Я воздаю даже те, которые не заслуживают это добром. Это Божье сердце. Поэтому он говорит, это человек по сердцу моему. Не просто потому, что тот поет, или тот прославляет, или тот пишет песни. Бог на сердце смотрит. Бог никогда не смотрит на уста. Бог никогда не смотрит на то, что ты говоришь. Он смотрит сквозь твои слова. Он смотрит на твое сердце. Пока твое сердце не будет таковыми, ты не можешь быть культурным человеком перед людьми. Ты не можешь быть благодарным человеком перед людьми и перед Богом. Это все исходит от сердца. Давайте начнем работать над нашими сердцами, друзья. Давайте начнем работать над собой, чтобы мы не были поверхностными людьми, чтобы мы не бегали над людьми, чтобы мы не ходили по трупам. Но давайте начнем работать над своими сердцами, чтобы мы начали носить души людей в свои сердца, чтобы мы начали носить людей своими молитвами, своими добротами, своими сердцами большими. Чтобы наши сердца, друзья, было такое сердце, которое весь мир может поместиться туда. Все мне это говорят, везде, куда бы я ни ездил, в Америку, здесь. И в Америке тоже говорили, пастор, мы молимся, чтобы Бог нам дал такое сердце, как у вас. А я говорю, а какое у меня сердце? Они говорят, у вас такое большое сердце, все могут там поместиться. А я думал, что все такие. А как, почему бы, у вас что, не такое? Мы молимся. Надо тренировать свое сердце, чтобы оно было такое. Надо тренировать твое сердце, чтобы оно было такое. Надо тренировать, убивать плоть постоянно. Удалять плоть на второй план. Плоть из своего я на второй план. И чтобы вот его сердце могло стать наше сердце. Тогда, как и Давид, он мог сказать нам, это человек по сердцу моему. Дайте Богу славу.
Что мы сделаем теперь? Давайте станем, помолимся. Благодарное сердце. Как мы назвали эту проповедь сегодня? Название проповеди, скажите мне. Имейте культуру быть благодарными. Не расходитесь еще. Мы уже закончили. Давайте помолимся, прежде чем вам идти. Как раз это сердце. Мы говорим о сердце сегодня. Если ваше сердце ищущее Господа, пожалуйста, вы будете действительно размышлять после этого слова. Но многие из нас, мы даже не привыкли размышлять. Мы бежим сразу, уже забили, все. Вам не надо бежать, надо размышлять над этим. Давайте возьмемся за руки. И пускай каждый помолится. Чтобы Бог ему дал такое сердце благодарное. Если у кого-то свидетельство, подойдите сюда на сцену. Чтобы Бог вам дал такое сердце. Чтобы Бог вам дал такое сердце. Сердце благодарное. Сердце настоящее. Сердце любящее. Сердце, которое благодарит не только Бога за все, но и человека. Сердце, которое мелочи замешает. Который замешает, у кого нету мелочи. Сердце, которому нету мелочи. Сердце, которое замешает все. И благодарит Бога за все. И благодарит людей за все. И посчитает всех и все. За то, что им когда-нибудь было сделано. Каждый, давайте помолимся. Даже если вы такой человек, Бог может вас еще сделать лучшим. Чтобы Бог мог свидетельствовать от нас, что у нас такое сердце, как у Него. Человек по сердцу моему. Человек по сердцу моему. Чтобы во всем мы могли нести Его сердце. Чтобы мы были Его отражением. Чтобы мы были Его образом. Чтобы мы были то письмо, читаемым всеми людьми. И чтобы все, кто видит нас, мог сказать: да, Бог жив. Потому что я вижу Его через этого человека. Скажи Богу: дай мне Твое сердце, Господи. Твое сердце, Господь, Твое сердце. Твое сердце, Господи. Твое сердце, Твое сердце. Твое сердце. Хочу быть такой, как Ты. Господи, в имя Иисуса, благодарю Тебя за Твое Слово. Дай, чтобы это Слово стало плотью в жизни Твоих детей. Чтобы мы были благодарны не только Тебе, но и людьми. Во всем и во всех ситуациях. И весь народ Божий сказал: Аминь. Хочу, чтобы вы послушайте церковь. Людей останутся на всю жизнь. И свидетелями были данного чуда было тоже очень большое количество людей. Порядок 100 человек. Это произошло в производственной деятельности. Я занимаюсь авиационными вопросами. Авиационного? Да, я руководитель авиационного производства гражданской авиации. Самолет нашей авиакомпании не мог вылететь. Он должен был вылететь в 20 часов вечера. Но с заправкой, как обычно, задержались, кто-то куда-то торопился и не хватило времени 1 часа. То есть мы продлили режим работы аэропорта на 1 час. Но люди, работники аэропорта, такие же, как и вы, как и я. То есть 8 часов все закрыли и ушли. И мой самолет остался недозаправленный. Значит, в разных государствах, куда он должен был лететь, за грузом везти. Огромная неприятность, срывы контрактов, огромные потери денег. И, серьезные такие, я должен был заплакать, там, наверное, еще что-то сделать.
Вот. Вместо этого я начал молиться. Слава И тебе, Господь. пришла огромная радость и уверенность в том, что из этой тупиковой, невозможной ситуации есть выход. И он мне был подсказан. Этот выход, и многие люди, с которыми я в процессе этой короткой истории общался, они говорили, что то, что я предлагаю, это невозможно, что этого никто никогда не делал. Ну, что это в принципе не может быть. Что произошло? Произошло следующее. Значит, после молитвы, которая была очень концентрированной, точной, она была направленной, Господь дал мне уверенность, Он дал мне радость. И вот вместо того, чтобы плакать, я просто радовался, я улыбался и начал разговаривать с теми людьми, которые уехали с работы. Вот. Я нашел руководителя этих людей. Короче, это длинная история. Она продолжалась 2 часа. В 10 часов она была начата, в 12 часов ночи она была закончена. Бог дал возможность, силы, средства и расположение этих людей. Эти люди, работники аэропорта, таможенники, пограничники, диспетчера службы движения, они все приехали опять на работу. Самолет в 2 часа ночи улетел. Значит, на следующий день были немногочисленные звонки. Их было не больше, наверное, 6, со словами благодарности. И ответ мой был, что это не я, что это сделал Господь, потому что силами человеческими невозможно это сделать. Господь дал расположение людей, Господь дал силы, возможности, Он нашел этих людей. И всех собрал. И никто не сказал, я не хочу, я не могу, я пьяный, я болею. Нет, они все приехали. О, Иисус, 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 Иисус. Это огромное количество людей. Спасибо вам большое. Вы хотели благодарить? Я бы хотела Подождите, там мы рассказать о помолимся том, за вас. что Бог сделал в моей жизни. Дело в том, что я очень долго искала себе работу. Я не могла ее найти, потому что я плохо молилась. И вот как бы у меня получилось так, что я поступила в университет в этом году, и я сама оплачиваю свою учебу. То есть у меня отца нет родного, он у меня умер. И как бы я не могла брать у мамы деньги, чтобы оплачивать свою учебу. Я как бы пошла, хотела найти работу себе. Я не могла долго найти работу. И я вот однажды я поняла, что вот мне нужна очень работа, потому что вот мне уже через месяц нужно платить за учебу. И я начала плакать перед Богом, просить у Бога работу, и начала просить именно конкретную работу. И за неделю просто Бог мне ответил на мои молитвы, и Он мне просто дал настолько классную работу, просто я, которой не могла мечтать. И Он даже устроил мой день, рабочий день таким коротким, что я просто после работы могу идти в библиотеку, заниматься, делать свои контрольные. То есть это вообще, это просто Божья благодать. тебе. Вы даже не представляете себе, какое это чудо. Вы только девушки или мальчики, которые уже столкнулись с такими безысходностями, могут знать. Я знаю таких же людей, которые приехали из других городов сюда учиться из-за таких безысходностей, что родители не в состоянии оплачивать, начали заниматься проституцией. И они начали опускаться так, и в Киеве сейчас их тысячами. Начали спать с преподавателями, начали гулять с деканами, начали гулять по улице, стать на трассе и так далее. Вы не представляете себе, какое это чудо, когда есть у нас Отец, к кому мы можем обратиться. И нам не надо отпуститься, потому что Он есть наш защитник. Слава Тебе, Господь. Я хочу посвидетельствовать о своей ситуации, когда я пришла к Богу еще в мире. Мои дети очень часто болели, но когда я пришла к Богу, они стали как бы еще чаще болеть. Один ребенок утром выздоравливает, на вечер уже другой начинает болеть. И я так поняла, что это просто было испытание, насколько сильно я хочу быть с Богом. Это прошло, Да. и сейчас мои дети, я просто удивляюсь, везде эпидемия, там дети в школе болеют. Мои дети не болеют. Спасибо Богу. Еще хочу Слава Тебе, Господь. спасибо Богу сказать за то, что дети всегда просились чем-то заниматься, или танцами, или еще чем-то. У нас не получалось, не было возможности.
И Бог благословил, что дети пошли на спортивную гимнастику, там 11 гривен в год, и бесплатно средней дочке подготовка к школе. Слава Богу за Слава это все. тебе, Господь, спасибо. И самое, как бы ценный для меня подарок от Бога, я считаю, что это подарок, когда был епископ из Германии, Бишоп, и сюда пригласили всех. И пастор молился, и у меня было просто видение, это самый ценный подарок, спасибо Богу, за Духа Святого, потому что я видела, я вообще голубей не люблю, но тут было видение, голубь настолько прекрасный, настолько он красивый был. И он приближался, и потом просто вошел мне в лицо. И я раньше думала, что я очень как бы радуюсь в Духе Святом, но когда голубь этот, Дух Святой, вошел в меня, это был просто взрыв радости в Святом Духе. Это, я пережила, что такое значит быть, как радоваться в Духе Святом. И это самый ценный для меня подарок. Это здорово. Спасибо вам большое. Добрый вечер, будьте благословенны. Моя сестра свидетельствовала о работе, я тоже буду свидетельствовать. Я недавно, месяца 2 назад свидетельствовал и говорил, что мне пообещали работу, но мне сказали, жди ее. И эти 2 месяца просто было время испытания. Я подрабатывал, я ждал эту работу, и разочаровались все. Моя мама, уже моя жена говорит, ты что, вообще уже все, ты еще думаешь, что тебе ее дадут. То есть не было даже ни звонков, ничего мне. Но я ждал, и каждый день Господь подкреплял меня, каждый день Он учил, каждый день вел меня в книге Иисуса Навина, как овладевать этой землей, как завоевывать. Он в один день сказал, что приготовь все, потому что ты пойдешь, в книге Иисуса Навина, пойдешь и овладеешь. Я приготовил все, с меня смеялась жена, я гладил рубашку, я срезал ногти, я постригся, я все. Я приготовил все, потому что сказал, Господь, ты верен. И буквально через несколько дней потом, прошло вообще 2 месяца, я ждал эту работу. Я подрабатывал. Прошло потом несколько дней, и мне просто вот так среди вечера позвонили, без, я не знаю, вообще. Это был приятный шок. Вера, Слава Господу. Господь сказал, терпение нужно, чтобы получить обещанное. И я хочу сказать, что если кто-то ждет что-то, просто стойте. Он сказал, не оставляйте упования, но предстоит великое воздаяние. Слава Господу. По вере получим обещанное. Спасибо тебе большое. Класс. Здорово. Над семьей моей сестры было проклятие. С мужем, муж ей изменял, и вообще были такие неполадки. Сама она неверующий человек был. Хотя вот в материальной стороне было все супер, не безупречно, скажем честно. Но вот она говорит, ты знаешь, Марина, я бы отдала все, чтобы быть здоровой. Она была вообще, человек больной, она болела 2 года ровно. И она говорит, я не хочу ни денег, ничего, вот мне только нужно здоровье. Я говорю, ты знаешь, я ей говорила о Боге, но я просто начала молиться. И потом, когда она узнала, что муж еще и изменяет, мало того, что она болеет, она просто, я говорю, позвонила мне в слезах. Я говорю, Наташа, я говорю, пойди купи Библию. Я говорю, начни общаться с Богом. Это длилось 2 месяца. Потом я, когда приехала, я просто начала сильно над ней молиться. Она себе очень хотела ребенка, малыша, но у нее не было, здоровье не позволяло. Вы знаете, и Бог дал такое слово, я молилась над ней, я просила у Бога, и она с верой приняла, она покаялась во всех грехах, она приняла Бога в свое сердце. И Бог сказал, что скоро будет ребенок, благословленный им. Слава Богу! Через месяц она мне позвонила, говорит, Марина, я беременная. Слава тебе, Господь. Еще что хочу сказать. У нее был очень больной желудок, она не могла кушать. В секунде пришло исцеление. Не только женские органы исцелились, желудок, все, что у нее болело, все, что беспокоило ее, все болячки оставили. Слава Богу! А вы сколько в Боге? Сколько сюда ходите? Сюда хожу недолго, но Бога... Сколько месяцев? 3 месяца. 3 месяца. И вы уже так горячие и так серьезно взяли за Бога? Я всю жизнь искала Бога, честно говорю. И это единственное место, где я действительно его ощущаю настолько близко, насколько возможно. Да слава Богу за это место. Спасибо. Видите, что не надо было привести этого человека к пастору или кому-то. Если каждый из нас, где мы находимся, будем являть Иисуса вот так. К ним. Я знаю, что это ты простирает твои руки к каждому из них. Охрани, ограждай, направь, веди и научи каждого ходить перед тобой и дружить с тобой.
и научи нас, Господь, преодолевать все ситуации в этой жизни. Пускай Твоя благодать и сила не сходит на нас, чтобы мы могли явить Твой свет и быть солью и ответом для всех ситуаций, которые окружают нас. Тебе слава и хвала, Господь. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал, видите, после 14-го пролета я еще весь стоял до конца.